Бороды отдельно, руки отдельно. А если положил, то не трогай. Чекающая крыса! Чекающая крыса! Коварные негодяи! За хвосты дайте мне, за хвосты. Чекающая крыса! Ну, вперед, я же не буду, дайте мне за хвост подергать. Вот они, ребята. Им очень понравился наш дистант. Чекающая крыса! Мутируем! На скорость! Чекающая крыса! В городе, да. Некоторые противогазные крысы и моя любимая польская реклама. Чихающая крыса, как она есть, даже свой момент. Готай сюда быстрей! И вот она дудит, идущему в остальные пушистые крысы. А может быть топором подергать? А? Я могу вам Если топором его... На. Быстрая небольшая команда. Должен. Ой, а что это вы полегали-то? Что же случилось? Дай хвост отрублю! Дайте хвост отрежь. Молодец. Такое есть, и травиться можно. А мы же ловушка! Иди поглажу, зубки выдру. Иди сюда, погладишь тебя и... На носочки мех сойдет. У меня на спине гуще. А у меня под мышкой. Зацикли